Так, ну продолжу заниматься с ножом. Этот будет нож подарочный нашему пенсионеру, который работал вместе с нами. Ну, сейчас ушел на пенсию уже давно. Ну, иногда приезжает к нам, иногда помогает мне кое в чем. Вот. Ну, я решил ему сделать вот такой хороший ножичек из стали Х12 МФ. Вот. Ну, будет он трудиться у него на кухне, где-то там еще может по хозяйству, где-то что-то. Вот. Вообще он мне вот такой приносил. Говорит, им удобно рыбу разрезать, ну не знаю. В общем, я уже начал ему делать вот такой вариант, а потом мне тот принес. Но я думаю, что вот этот вариант будет ничем не хуже, а даже и лучше. Пускай здесь, конечно, толщина не сильно тонкая, но из-за самой стали Х12 МФ и закалка очень хорошая от Михаила Батурина. Вот. Я думаю, что даже при такой толщине здесь очень будет агрессивный хороший рез. Ну, значит, станочек у меня есть заточной, алмазные бланки есть, так что заточим, все будет нормально. Вот. Ну что, вот здесь единственное, что еще хочу сказать. Значит, сверла у меня, которые были по закаленной стали, они у меня закончились. Закончились в смысле, что я их, ну, со временем все пополомал. Вот в этот раз мне получилось просверлить только одно отверстие. Вот. Второе вот здесь я пытался, но все, никак не получается. И дальше доломал то сверло. В общем, пытаюсь поменять вообще саму концепцию. То есть не мучить сталь уже закаленную или закаленную. Вот. А вот я приобрел муфельную печь. Для чего? Чтобы самому делать закалку, делать ТО. Но сейчас, конечно, я учусь. Все это, конечно, не просто дается. Нужно иметь какой-то опыт. Нужно иметь некое ведро, скажем так. Ведро поломанных, разломанных, вот, не получившихся заготовок, там, клинков, там, поломанных и так далее. У меня уже есть. Это ведро, как бы, я уже начал. Оно мне еще не полное, конечно, но на дне у меня уже там есть. Вот. Ну ничего, учимся потихоньку. Так вот, я к чему говорю. Что вот это, конечно, я считаю, это реальный мазохизм, конечно. Закаленную сталь сверлить. Вот. И, ну, что я хочу сказать. Можно было бы, конечно, делать на всадной монтаж. Вот. Это у меня для этого все есть. У меня и гриндер есть, все можно было ручку обработать, вот, где-то и всадить ее, вот, в хорошую древесину там или еще во что-то. Вот. Но мне, как бы, я пробовал и то, мне больше нравится. И я считаю, что вообще надежнее это будет фулл-танк. Вот. Поэтому все-таки фулл-танк мне больше нравится, больше мне подходит. Вот. Ну, вот здесь, так как я говорю, мне не получилось просверлить еще одно отверстие вот здесь, чтобы схватить их на закручивающиеся винты. Вот. У меня получилось просверлить одно отверстие, но здесь я болгарка еще наделала много разных неровностей, за которые, я думаю, G10 вот это вот интересная, она схватится и будет все нормально. Ну а дальше посмотрим. Нож будет здесь, он никуда не уедет, будет здесь на месте. Вот, это будет подарок моему хорошему, ну скажем так, хорошему человеку. Будет подарок. Вот. Ну а мы будем дальше общаться, и он будет рассказывать, как этот нож себя ведет. Ну, поехали.
Ну вот уже на что-то более-менее похоже. А что такое? Так, ну вот, уже что-то более-менее проясняется. Ручки, накладки G10, черного и оранжевого цвета. Ну, ножичек будет работать на кухне и, может быть, где-нибудь в гараже у моего хорошего знакомого пенсионера. Ну, будем дальше продолжать. И вот он, просто ускорил. Он формулировался, и как раз перед Новым годом он уже царистый, быстро и красиво. Получилось себе деньги заплатить. И силой было выпивать. Уже закончил, я так тогда шабаша не пил. Жена робить, была методика, так сяк. Нет. И вот так силой выпивать, один раз, два глотка и назад. Два глотка, говорю, что такое? Каждый не проходит. Ну ты что, наш дурачайский.
ходили. Ну и в итоге расстались, это мы были 20. Вот. Возьмем розетку. Смотрите, я А, Андреич? такой А давай вот так криво пойдем, вот так. Криво не очень хочет. Не, видишь? криво, она помятая бумажка. А, ну вот криво получилось. Она смятая на волне. Вот такая тема.